There's nothing much space with that being right, because I have to go completely around the car. Three times. Space there. Okay. Where do you want the bags? I think the flower pot was moved over, it'll be fine. These bags? Yeah, there it is. He wants it open. Huh? He has to come around now. Fine. Yeah, I have to go around. Yes. It's a little difficult for me, I think. Hindrance. Yeah, that's for the cardiometer. So that's for the sensor? Yeah, for the sensor, okay. Yeah. And I'll get a couple of chairs. Okay, and I think that's it. I'm passing out my chart, but can I do it somewhere else? Okay. Let me check. I need the whole bag. Standing side by side. Yeah.
Yes, I'll probably do the larger part in have this in all the Russian chips. And then we'll tell you in time. That's good to see to Valentina. Mm-hmm. But I'm going to take a nap now. We only need more time than that. Yes. Yes. Because it's going to be, they're going to see this in Europe, in Russia. Uh-huh. Need a microphone. Ooh. Okay. So where would you like to go? Well, maybe they should stand out here then. Okay. Yeah. Okay. It's all good. Yeah. Like I'll throw in a prayer for rain while we're doing this. Yeah. So, this is going to be uploaded so it can be seen in Europe. Oh, good. Yeah. Yeah. For their family out there. Yeah. Yeah. The Orthodox series is serving up for together with the person who's deceased. Mm-hmm. That's why the coffin has to be open. Absolutely. Yeah. Okay, I'm using this one or the black one? Do you need this for the music? I need that one. Okay. Yeah, they have this because they have to make a little bit shorter. Yeah, but we've got an hour anyway. Yes, so we've got a couple of seconds. A little bit shorter. Yeah, but we're not to the cemetery well, till 2. Okay. As long as we live here by 1:30, we're okay. No, for sure. Yeah. The incense, you have the incense here? I don't have the incense. Oh, here's it. Okay, both stand out here. No, I didn't see it. I stand at my usual place by the coffin. Okay. You can always put it here if you want. Yeah, it should be okay. Благословен Бог наш, всегда ныне пришло, и во веки веков. Святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно во веки веков. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, проси беззаконие наши, святые, посети истине, немощи нашими Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе на земле. Хлеб наш насущный даже нам есть, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение,
но избави нас от лукавого. Яко Твоею царство и сила и слава Отца и Сына, Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и преподем Христу Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и преподем Своему Христу Цареви и Богу нашему. Живой помощью Вышнего, крови Бога Небесного водворится, речет Господи, ви заступник мой, еси прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко то избавитя от сети ловче словесе мятежно. Пришма свое имя осенитя и под крылья Его надеющийся, оружием выйдет тя истина Его, не убоившись от страха, нашла во стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от страшной беса полуденного, подет от страны Твоей тысяча тьма, десную Тебе, и к Тебе же не приближится, а бачи очима Твоим смотрящий, воздаяние грешников узреши, яко Ты, Господи, упование мое, вышнего положи, лиси прибежище Твое, не приидет Тебе зло и раны, не приближится телеси Твоему, яко ангелам своим заповесть от Тебе сохранить Тебя во всех путях Твоих, на руках возводи Тебя, та никогда притнеши о камень, ногу Твою на аспида и василиска, наступивши и поперечься, возьми я, яко да меня уповай, избавлю и покрию, и яко познай имя мое, воззовет ко мне и услышь его, с ним есть в скорби, изму его и прославлю его, долго Твой дней исполни его, и явлю ему спасение мое, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся, Господи помилуй, о Свышнем мире спасение душ наших. Господу помолимся, Господи помилуй. О, оставление согрешений во блаженной памяти, представься вас, Господу помолимся, Господи помилуй. О, преснад памятим рабе Божьим Сергея, покоя, тишины, блаженной памяти во Господу помолимся, Господи помилуй. О, простите ему всякое прегрешение, вольное и невольное. Господу помолимся, Господи помилуй. О, неосужденную предстатью страшного престола Господа славы Господу помолимся, Господи помилуй. О, плачущих и болезнующих, чающих Христово очищение Господу помолимся, Господи помилуй. О, отпуститеся ему от всякой болезни, печали и воздыхания, и вселите его одежду, пресвящая светлица Божия, Господу помолимся, Господи помилуй. О, яко да Господь Бог наш учини души его вместе светлее, вместе злачнее, вместе покойнее, и же все праведные пребывают Господу помолимся, Господи помилуй. О причтении его в недрах Авраама, Исаака и Якова Господу помолимся, Господи помилуй. О избавитесь нам на всякие скорби, гневы и нужды Господу помолимся, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью, Господи помилуй. Милости Божия, Царства Небесного и оставление грехов, и спасивши тому и сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи, яко Ты есть и воскресенье, живот и покой усопшего раба Твоего Сергея, Христе Божий наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим отцами, пресвятыми, благими, животворящим Твоим духом, и присно во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя.
блаженні, яже избрали прилялись Господи. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Память их род и род. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Души их во благих вотворятся. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. The only Creator who with wisdom profound mercifully orders all things and gives unto all that which is useful, give rest, O Lord, to the soul of thy servant who has fallen asleep, for he has placed his trust in thee, our Maker and Creator, and our God. Glory to Father, Son, and Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages. Amen. We have thee as a wall and a haven, an intercessor well pleasing unto God, whom thou hast born, O Virgin, birth giver, O God, the salvation of the faithful. Благословенись, Господи, научи мне оправданием Твоим, святых ликобрытей, источник жизни, и дверайскую добряще, и аспуть покаянием, погибше оче азьесем, воззови мя спаси, спаси мя. Благословенись, Господи, научи мя оправданием Твоим, Агнца Божия проповедовавши, и заклони бывшие якоте агнцы, их жизни престарели святи, и присносуся представшися, того прилежном мученице молите, долгов разрешения нам даровати. Благословенись, Господи, научи мя оправданием Твоим. Упокой го, Боже, раба Твоего, и учини его в рай. И жерелицы святы, Господи, и праведницы сиять, яко светила. Усопшего раба Твоего упокой, призряя его вся согрешение, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, три сиятельно единого Божества, благочестиво поема пьюще, святись и очи безначальный, собезначальный Сыне Божественной Душе, просвети нас верою Тебе служащих и вечного огня исхити. И ныне присно во веки веков. Аминь. Радуйся, чисто Бога, плоти родшая во спасение всех. Ей же рассел человеческий обрете спасение. Тобой добрящим рай. Богородица чистая, благословенная. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, миром Господу помолимся. О Господи, помилуй. Еще молимся упокоении души усопшего раба Божия Сергея. И же простите ему всякому прегрешению вольному и невольному. О Господи, помилуй. Я, когда Господь Бог учинит душу его, и те же праведные упокаяются. Господи, помилуй. Милости Божия, Царство Небесного, исцеление грехов его у Христа Бессмертного Царя. И Бога нашего просим, подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, духов и всякой плоти смерть поправит, и дьяволу упразднивай, и живот миру Твоему даровай. Сам, Господи, упокой душу усопшего раба Твоего Сергея, вместе свете, вместе злачной, вместе покойни. Отнюдь же отбежи болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное им словом или делом, или помышлению, яко благий человек, или без Бога проси, яко нес человек, и же будет, и не согрешит. Ты, Бо един, кроме греха, правда Твоя, правда во веки, слово Твое истина. Яко ты есть воскресенье, живот,
и покой с общего раба Твоего Сергея Христе Божий наш. И Тебе славу восславим с обезначальным Твоим Сами Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом. И присно во веки веков. Аминь. Before the 50th Psalm. Премудрос простиос и святаго Евангелия, писпи анту и духу твоему. Wisdom, the reading is from the Gospel according to John. Слава тебе, Господи, слава тебе. Truly, truly, I tell you, he who hears my word and believes on him who sent me already has everlasting life, and he shall never come to condemnation, but already he has passed from death unto life. Слава тебе, Господи, слава тебе. Покой спаси нам, справедливый раба твоего, и сего всели во дворы твоя, яко же есть писано, презирая ко благ прегрешения его, вольная и невольная, и вся я же ведение и неведение человека любче, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно во веки веков, аминь. От Деви воссиявы мир и Христе Боже, Сын и Святый Тою показав и помилуй нас. Помилуй меня, Боже, по велице милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Ай паче аминь от беззакония моего и от греха моего очисти меня, яко беззаконие мой аз знаю, и грех мой предо мной есть вина. Тебе единому согрешик и лукавый пред Тобой сотвори. Я, когда продишься во славе всех Твоих и победище всегда судите, себо беззаконие зачать, если мы угры всех родиме, мать моя, себо истину возобилие себе известной тайной премудрости Твоя, объявил меня Сын, окропиши меня, сок мой очищуся, а мы еще я и паче снегу белюся, слуху моему дасть и радость, веселье возрадуюсь, и кости смиренные. А прийти лице Твое, грех моих и вся беззаконие мои очисти. Сердце чисто, созижди во мне Божий, и в дух права обнови во утробе моей. Не отвержди меня от лица Твоего, и духа Твоего святого не отойми от меня. Воздашь мне радость спасения Твое, и духом владычным утверди меня. Научу беззаконие путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избави меня от крови Божия, Боже, спасение моего. Возрадуйся язык мой правде Твоей, Господи, усне мои отверзишь, и уста мои восвисят хвалу Твою. Яко аж бы возотелись, и жертву дал бы хубу. Все сожжение неблаговолишь, и жертва Богу, дух сокрушен, сердце сокрушен и смиренно. Бог не ученизит, ублажи, Господи, благоволением Твоей Сиона. И да засишься сень Иерусалимская, и тогда благоволишь, и жертву правды, возвращение все сожигами. Тогда возложат на алтарь Твои тельцы. When Israel passed on foot before over the sea, as if it were dry land, and they beheld their pursuer Pharaoh drowning in the sea, they cried aloud unto God, let us sing a song of victory. For Koi Gospodi Dusha Sab Chagarava Toyeno. Ой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Слава Твой, Сыну и Святому Духу. И ныне признай во веки веков. Аминь. There is none so holy as Thou, O Lord my God, who has exalted the power of Thy faithful, O Blessed One, and has established us upon the rock of Thy confession. Покой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Слава Твой, Сыну и Святому Духу. И ныне присно во веки веков. Аминь. Паки, миром Господу, помолимся. Господи, помилуй. Еще молимся о покаянии души усопшего раба Божия Сергия. И уже проститесь ему всякого прегрешения вольного же невольному. Господи, помилуй. Я, когда Господь Бог учинит душу его, те же праведные покаяются. Господи, помилуй.
милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов Его у Христа Бессмертного Царя. И Бога нашего просим, подай, Господи, по суду помолимся. Господи, помилуй. Боже, духов и всякой плоти, смерть поправи и дьяволу празднивый, и живот мира Твоему даровами, сам, Господи, упокой душу усопшего раба Твоего Сергея. Вместе светлый, вместе злачный, вместе покойный, отнюдь же отбежа болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное злом, им словом или делом, или помышлением, яко благий человек и любит Бог проси, яко не с человек и жизнь будет и не согрешит, Ты, Бо един, кроме греха, правда Твоя, правда во веки, Слово Твоя истина. Яко Ты, если воскресенье, живой Твой покой, усопших раб Твоих, раба Твоего, Сергея Христа Божия, и Тебе славу воссылаем. С обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, и присно во веки веков. Аминь. Holding the sea of life, stop surging with the storm of temptation, and taking refuge in Thy calm haven, we cry to Thee, raise up my life from corruption, O Thou greatly merciful One. Покой Господи, душа собственного Твоего. Покой Господи, душу собшего раба Твоего. Слава Твоя, Святого Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Со святыми упокой Христе душу раба Твоего и дежанись болезни печаль не бессмертным, сотворивый, создавый человека, землю под землей создахом сям, и в землю твою же пойдем, яко же повеление сим, создавыми реки ми, яко земля неси во землю отыдеши, а мы же все человеки пойдем, надгробные рыдания творящие песнь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Glory to Jesus Christ, слава Иисусу Христу. Во веки веков, аминь. Brothers and sisters, when we have divine service, we're not serving for the servant of God's Sivgi, we're serving together with the servant of God's Sivgi. It's a great mistake to think that somehow one has to put somebody out of sight and celebrate their life. Because today we're celebrating life everlasting given to us through our Lord, God and Savior, Jesus Christ. Today we're gathered not simply to say goodbye, but we're celebrating the fact that it's only a temporary goodbye. And that our Lord God and Savior Jesus Christ, having risen from the dead, has bestowed life everlasting and the resurrection upon all. We celebrate together with our brother Sivgi today. And we're celebrating not this temporary life, we're celebrating life everlasting in the kingdom of the living God. So let us rejoice even as we weep. Let us take hope even as we have sorrow. Let not the darkness of this world overshadow the light of our Lord God and Savior Jesus Christ and the resurrection and everlasting life which He has promised us. So let us take hope that we are laying today to rest in the ground
a sacred treasure created by God in the beginning in his own likeness and image. A sacred treasure which he surely will raise up in the last day. Today we're celebrating life everlasting, even while we're grieving and sorrowing for the loss of a brother who is in our midst, beloved. But more beloved by God, more beloved by our Lord Jesus Christ. Today, brothers and sisters, let us celebrate today the promises of Jesus Christ, of the resurrection and life everlasting. Amen. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наши. Святые, посети истинно небеса нашими Твоей вроде. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно во веки веков. Аминь. Вместе прочитаем Отче наш. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое Царство и Сила и Слава Отца и Сила и Святого Духа, ныне пришло и во веки веков. Аминь. Со дух и праведник скончавшихся, душа раба Твоя спаси упокой, сохраняй его блаженной жизни, яко у Тебя человека любче. В покоище Твоем, Господи, и те же все святые упоковаются. Упокой душу раба Твоего, я же единиси человека любец. Слава Отцу и Сыну Святому Духу, Ты еси Бог со щедрой воды, узы укованных разыщивы. Сам и душу раба Твоего упокой. И ныне присно и во веки веков, едино чистая и непорочная дева, без Бога, без семени родшая. Молись, спасися души его. Помилуй нас, Боже, повелиться милости Твоей, молим Тебя, услыша и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о покаянии души усопшего раба Божия Сергея. И уже проститесь ему всякому прегрешению вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я, когда Господь Бог учинит душу его, эти же праведники покаяются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия Царства Небесного и оставление грехов его Христа Бессмертного Царя Бога нашего просим. Подай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже духов и всякой плоти смерть поправай, и дьяволу упразднивый живот мира Твоему даровай. Сам, Господи, упокой душу усопшего раба Твоего Сергея вместе с светлым, вместе с злачным, вместе с покойным. Отнюдь же отбежа болезнь, печаль и воздыхание. Всякое согрешение, содеянное им словом, или делом, или помышлением. Яко благий человек и любит, Бог прости, яко нес человек, и же будет не согрешить. Ты будет, кроме греха, правда Твоя, правда во веки слове Твоя истина. Яко Ты есть воскресенье и живот, и покой усопшего раба Твоего, Сергея Христа Божия наш, и Тебе славу вославим. Со безначальным Твоим отцами, пресвятыми, благими, животворящим Твоим духом, присно во веки веков. Аминь. Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас, честнейшую херувими, славнейшую, без сравнения, серафим, без исцеления, богословородшую, сущую Богородицу, Тебя величаем. Слава Тебе, Христе Божий, уповали наше. Слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыка, благослови.
живыми и мертвыми обладай, воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвы пречистую и своей Матери, святых славных и всех хвальных апостолов, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, душу от нас представшегося раба своего Сергия, все деньги праведны учинит, в недрах Авраама упокоит, справедный причет на нас помилует, как благо, и человека любится. Во блаженном успении вечный покой отдашь Господи усопшему рабу Твоему Сергею и сотворим вечную память вечная его и нас помиловать, яко благ и человека любец. Аминь. Душа его во благих водворится, и память его в род и род. Христос воскресе из мертвых, смерти и смерть поправи, сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерти и смерть поправи, сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерти и смерть поправи, Иисущим во гробе живот даровал. Христос воскресе! Воистину воскресе! Аминь. Вечная память и Царство Небесное нашему дорогому Сергею. И может кто-нибудь задумает и задаст такой вопрос, а почему мы поем «Христос воскресе»? Потому что это для нас очень важно. Мы знаем, что мы уйдем когда-то, раньше или чуть позже, в другой мир. А там, конечно, Господь нас готов принимать. А нам что делать, пока мы еще здесь живем на земле? Старать. Жить по-христиански, любить друг друга, прощать и просить прощения. Я знаю, что иногда это очень трудно. А без этого у нас ничего не получится. Как Христос, Иисус сам сказал, люби ближнего. А как его любить? А если он нас оскорбил или что-нибудь сделал, надо прощать. Без этого нет такого, никакого спасения. А так, когда мы стараемся правильно жить, нам не только что легче становится, но это Господу угодно и приятно. Так что пусть Господь примет душу нашего дорогого Сергея, как говорится, вместе злачнее, вместе покойнее, одни даже нет болезни, а просто мир, где все спокойно и тихо. И он нас будет ждать. Так я вас благодарю за то, что приехали, как говорится, отдать честь Сергею. И думайте тоже о себе. Мы не знаем завтра, послезавтра, через год, когда к нам ангел придет и скажет, время уже пришло, давайте пойдем. Если не готовы, тогда что же делать? Надо готовиться. А каким образом? Вы все знаете, как. И так правильно надо поступать. И опять-таки всех благодарю, что уж приехали сегодня, пришли. Помолились мы вместе. И вот скоро поедем тогда и на кладбище. Я думаю, что, может быть, кто-то хотел сказать слово еще. Если хотите, можете подойти.
My grandparents first met 58 years ago at a party. Within 48 hours, they were engaged. And a week later, they were married. It would seem as though fate had brought them together. He was the peanut butter to her jelly. Their differences only drew them closer. They always stood up for each other, regardless who was right. They were each other's. They were true companions and each other's biggest supporters. Recently, my grandparents went to Russia for 3 months, initially with the intention to stay indefinitely. However, my grandpa's gut instinct told him to come back to Canada. During their stay, my grandpa was unwavering in his decision to make sure that their house was in tip-top shape before their departure. With money saved from his pension, in addition to the money that they had saved up in Canada, they managed to fix the roof, cleaned and painted the siding, put down tile and made a porch around their house and fixed the plumbing. And the day before they left, they were also able to get their greenhouse in proper working condition. I feel as though his body knew he wouldn't have much time left, and perhaps instinctually he made sure that he was able to enhance the living conditions for my aunt and his great-grandkids who remain in the house. If I could describe my grandpa in 3 words, it would be happy, kind, and funny. He was always smiling, laughing, dancing, and playing the accordion. He always made sure that people knew that they were appreciated and acknowledged. I can think of one time in particular where he decided to kiss one of his neighbors on the cheek as they were both opening up their mailboxes. Let's just say sometimes cultural differences produce opposite effects that was initially intended. In the same breath, I've taken him to doctor's appointments and all the nurses doted on how sweet and kind-hearted he was. Even though he didn't speak a lot of English, he'd never shy away from showing people his deepest gratitude. I know that he's watching over the people that he loves singing and dancing and playing the accordion. Thank you for those words. And I think they're very true. He was so kind. Very kind, always happy, and как сказано было, всегда улыбался. Всегда к нам приходил, как поживаете? Хорошо, отлично. И это нас радовало тоже. Did you want to say something? Please, come up. I don't speak a lot of Russian. I'm not very fluent. So the way I communicated with my grandpa was very was filled with gestures, and there was one story in particular that comes to mind. I was around 11 or 12, and I kind of was transitioning into my teen life, so I was neglecting my Barbies a lot, and he noticed that neglect, and He took one of them and he poured water on their face. And then he came up to me and he said, "They're crying because you're not playing with them." And I think that story is extremely telling of who he was. You know, he was very compassionate. He was very caring. Sorry. And he was always asking when you were going to visit next. He always wanted your attention, and he always wanted to entertain. He, whether it be through his accordion or his dancing or, you know, whatever the case may be. He also loved playing chess. He actually, I think he was the first person who taught me how to play chess. He even gave me a nice little portable magnetic set, you know. Chess can get insane sometimes. And if you don't believe me, ask the strangers at Seven Oaks that he played with. He also loved fishing.
another story that comes to mind. We were at Mill Lake, and I remember I thought I got a big one. I was really reeling her in, and the rod was bending, and I remember looking over and being like, I got lunch, I got dinner, I got it all. And then he was just laughing, and he was like, when my catch revealed itself, he was hysterical because it was a turtle. So I didn't get dinner that day. And of course, the accordion was his staple, like everyone always talks about it. And, you know, it doesn't matter if there was a break in the conversation, it could be mid-conversation, he would go and he would play. You know, he would have his pants over his belly button and no shirt on, and he would just play. It was beautiful, it really was. And sometimes, you know, if you're lucky, he would sing, and he actually had a really good singing voice. You know, he was a caring and compassionate man. And it's unbelievable. He has not a single gray hair. How is that possible? You know, not a single one. He showed me every day, just like going like this. Sash, you'll never have to worry. You'll have beautiful locks. I know everyone has their faults. Of course, everyone does. But you know, one thing, he was very expressive with his emotions on his face, and he would always, every time he would laugh, his eyes would squint and his dentures would be gleaming, and he would have such a sincere face. You know, there was very few times he wasn't happy around his family. And I think that's something I really want to take away, and I think all of you should take away as well, is just the happiness that he always brought. Thank you. I'm not sure if I can even say a word. I'll try. First of all, I want to thank you, everyone, okay? To say goodbyes to my dad. I didn't want to talk, but I thought I have to. Sorry. So this morning I wrote a little bit what I say. I'm gonna say it in Russian. Отец прожил счастливую жизнь. Он любил свою семью. Он любил жизнь. Любил людей. Все, сколько-нибудь знавшие его, знали его как жизнерадостного, полного энергии человека. На самом деле в жизни у него было 4 пристрастия. Это машины, рыбалка, игра в шахматы, конечно, игра на аккордеоне. Хотя он и не водил машину в Канаде, но он не пропускал ни одной автомобильной выставки. Любил старые машины, кадиллаки. Он считал, что новые машины не имеют характера, не имеют лица. Очень любил рыбалку. Проводил бесконечное время на Милейке, пытаясь выудить там что-нибудь. И очень радовался, как ребенок, если поймает что-нибудь. Последние годы немножко он изменил рыбалки и перешел на шахматы. Шахматы была его страсть, наверное, всю жизнь. Сколько я его помню, он всегда играл в шахматы с соседями, с родственниками. В последние несколько лет он пристрастился ходить в Савинок Смол, играть в шахматы, нашел друзей, которые разделяют его интерес. Хотя он не разговаривал по-английски ни одного слова, он сумел в короткое время найти себе партнеров по шахматам. Вещами, которые он любил, он мог заниматься до бесконечности.
Ну и, наконец, аккордеон. Аккордеон так же, как и шахматы. Это сколько я помню себя, столько он играл на аккордеоне. Он вообще любил музыку. Он любил петь, играть на баяне или на аккордеоне. Любил танцевать. Даже когда они поехали в Россию на 3 месяца, он аккордеон забрал с собой. Я его пыталась отговорить, что он такой тяжелый и в дороге будет неудобно. Он настоял, и он его забрал с собой, играл там. В России они были 3,5 месяца. И там, как Юля сказала, он организовал все работы по дому, чтобы его восстановить. И крышу покрасить, и сделать сайдинг, и сделать забор. Все починил. Наверное, знал и хотел оставить его дом в хорошем состоянии. Перед отъездом он расцеловал косяки дома. Мама мне сказала недавно, что он, наверное, везучий, потому что все, что он когда-то хотел в жизни, все исполнялось. Когда мы жили на Timberlane, это очень близко к Muscle White Cemetery, где он будет. И они гуляли там часто, и он ей говорил маме, что хорошее место было бы здорово, если бы меня похоронили здесь. Его желание исполнилось. Отец очень легко сладился с людьми. Как я уже сказала, что он не разговаривал по-английски, но в короткое время мог приобрести себе друзей. Он не мог скрывать своих эмоций. Если он радовался, радовался от души. Если огорчался от души тоже. Но очень быстро отходил. Он не любил держать зла на людей. Всегда давал им second chance. И несмотря на долгие, продолжительные его проблемы со здоровьем, он всегда был активен, всегда ходил, гулял, очень много гулял, каждый день. Последний день своей жизни он провел с семьей на пикнике весь день. С детьми, со внуками, с правнуками. Он играл там во фрисби. Он поставил последний мат своему зятю в шахматы и даже танцевал под латинскую музыку. Это был замечательный день. Вечером дома, как обычно, он поиграл на аккордеоне и с легкой душой пошел спать. Только больше не проснулся. Я хочу, чтобы он остался в наших сердцах, в нашей памяти светлым, полным энергии человека. Пусть земля будет пухом. Спасибо. Что еще хотели? First, I'd like to offer our condolences to the family. As some of you know, I was Sergei's most bitter chess partner. Most of the time he won, but it was a pleasure to be with him. He was a genuine, nice man. He was known by his warm smile, a warm handshake. At his late stage of his life, he and his family, his wife, decided to leave his beloved country, join his daughter and son families in Canada. But about 3 years ago, he had an open heart surgery.
end of this year, in April, they decided to make a last visit to Russia, where he grew up, to remember the good and remember the bad. I remember before they left, give us his patented handshake with a meaningful hug. Before he left, told us, maybe this is the last time. What he meant by that, this is the last time he ever gonna see him. Maybe he already got the call. My biggest regret, I wasn't able to communicate with him. I'm Hungarian, he's Russian. I have plenty of problem to express myself in English. Once he told Peter, one of our other chess partners, who could understand Russians, and he grew up in Russia too, he had a dream. I explained many, many good things about Canada in Russians. I hope when I will get the call, he will be waiting for me for a friendly chess game. I will be there. God bless you. Rest in peace. In name of the Seven Oaks chess players. Thank you. Is there anybody else who's going to say a word? If not, then we will just continue. And but now we will have the final farewell. The attendants can arrange who comes up first, and the family perhaps will come up at the very end then. And just come up if you want to start from this row. Come say farewell to the servant of God, Sergei, and you can pay your condolences to the family. Do you want to start getting the people to come up? Sir, back? Yes, yes. Ниже крестом ограждаемы, врагу противляемся, не боящийся того коварства и ловительства, якобы гордый упразднися и попрагнусь. На древе силою распятого Христа крест Твой, Господи, освятися, тем бо бываю исцеленье немоствующим грехи, сего ради Тебе преподаем, помилуй нас. Господи, оружие на дьявола, крест Твой дол еси нам. Трепещет бо и трясется,
не терпя взирай на силу Его, яко мертвое восставляет, и смерть упразднит. Сего ради поклоняемся погребению Твоему и восстанию. И же крестом ограждаемы, врагу противляемся, не боящийся того коварства и ловительства, якобы гордый упразднися, и попрановись на древе силою распятого Христа. А крест Твой, Господи, освятися, тем бо бываю исцеленья, немоствующим грехи. Сего ради Тебе преподаем, помилуй нас, Господи, оружие на дьявола, крест Твой донеси нам. Трепещет бо и трясется, не терпя взирати на силу Его, яко мертвое восставляет и смерть упразднит. Сего ради поклоняемся погребению Твоему и восстанию. Пресвятая Троица Божия, слава Тебе! Слава Господи Христу Твоему честному и воскресению! Пресвятая Богородице, спаси нас! Я хочу, чтобы ты не хлебался. Ты чуть-чуть.
Царство Небесное и вечное позволение. Благодарю, Господи. А теперь нас всех оставим.
ask you a favor? On that table, there's a little suitcase. Could you bring it up? Absolutely. Over. Is it? Oh.
stand up straight and come back this way and join your family. Dada. Okay, so should we do it right now? I found it a little bit of a Благословен Бог наш, всегда ныне присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей. Молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, употребляй душу, собственно, раба Божия, Сергея. Не запроститесь и у всякого прегрешения вольного же невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я, когда Господь Бог учинит души его, где же праведные покаяются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божие Царства Небесного и оставление грехов его Христа Бессмертного Царя Бога нашего просим. Подай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, духов ты всякой плоти, смерть по правой и дьяволу вразнивай. И живот мира Твоего даровали сам Господи, по Твою душу, сопшу на раба Твоего стерпения, вместе с смертью, вместе с лачной, вместе покойнее. Огню даже обиже болезнь, печаль и воздыхание. Всякое совершение, содеянное им словом или делом, или помышлением, яко благи человек и любит Бог просить, яко нес человек, и же будет и не согрешить. Ты, Бог един, кроме греха, правда Твоя, правда во веки, слово Твоя истина. Яко Ты, если воскресенье, живет и покой, сообщил раба Твоего, Сергея Христе Божий наш. И Тебе слава, во славу Тебе изначально, в Твоем Отцеве, пресвятыми, благими, живет нашим Твоим Духом, весь во веки, без Бога. Аминь. Живыми и мертвыми обладая, воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитву Ты чистой своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных и Бог нас, Отец наш, и всех святых, душу от нас представившегося, раба своего Сергея, все деньги правды учинит, недр Авраама поговорит с правдой, причет и нас помянет, и благ, и человека любит. Аминь. О блаженном успении вечный покой, подаст Господи усопшему рабу Твоему Сергею, и сотворим вечную память. This grave is sealed unto the great and holy day of our Lord God and Savior Jesus Christ, in the name of Father, Son, and Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages. Amen. Христос воскресе из мертвых, и смертью смерть поправ, и святым Богом век живот даровал.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть оправ, Иисусим во гробе жило даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть оправ, Иисусим во гробе жило даровав. Христос воскресе! Воистину воскресе! Отца и Сына Святого Духа Небесного, Бог. Аминь. Thank you. Во имя Отца и Сына Святого Духа, сады в веки у веков во веков. Аминь. Thank you.